Усім. У нас на гостьовому майданчику Олександр Знахаренко, директор туристичного агентства Райдоп Тур. Доброго ранку вам Здравствуйте. Доброго. Первый вопрос от меня можна? Райдо Тур. Первые запитания видимы, а тут даже просто сидеть имли, потому что вы да. ж у вас такая чудова работа. Добро зачитал свои вопросы, я потом буду ставити все. Я на Райдо Тур здесь скандинавского обозначает путешествие. Кроме того, есть руна Райдо, uh, которая защищает, оберегает тури наших туристов, которые путешествуют в нашей компании. А? Вопросов больше не имею. Не имею, но пока не имею. Угу. Давай, дальше, задавай. Расскажи, пожалуйста, у вас такая чудовая работа, да, вы уже, вот, особо ставы в побывать. Я, ну, в основном я был в Европе и в тех странах, которые непосредственно популярны у наших туристов. Традиционно это европейские курорты, это историческая Европа, немножко Юго-Восточной Азии, ну и Выказали 29 стран. 29 стран это в основном европейские а. страны и немножко юго-восточной Азии, немножко объединенных. Арабських еміратів Сіверної Африки ну, в основному зі поближе 29 країн. 29 країн. Добре, я не уявляю навіть Я тепер все без емоцій. Я тепер Давай. Те, те, що напевно цікавить найбільше, усіх наших глядачів. Як відпочити так, аби було і недорого, і усе побачити, і дуже круто відпочити. Пусть керавографі. <с>? Ну я думаю, на першому місці по популярності, і по спросу у нас є Болгарія, тому що Болгарія представляє. помимо а, авиатуров, предоставляет и автобусные туры, которые являются гораздо дешевле, чем а, туры с перелетом. Но единственное из недостатков, то что нам надо будет, придется попутешествовать около 25 часов проехать. Но есть автобусные комбинированные туры, которые позволяют совместить пляжный отдых и исторический отдых. И отдых а, ну как бы Переїзд в автобусі буде легше переноситися, якщо будуть остановочки, наприклад, по путі, а в той же Румунії, Словакії або в других європейських країнах. От зараз дуже багато говорять у засобах масової інформації про те, що відпочинок поза межами України. Ну тобто можна поїхати подорожувати Європою, і це недорого. Тобто, усі намагаються зруйнувати цей стереотип, що можна відпочивати дешево. Скільки це дешево? Тобто, зрінтуйте більш конкретно. Ну... И я бы сказал, что самый недорогой отдых обойдется около 250 евро у тех а, турах, о которых мы только что говорили. Но там есть еще такие нюансы, как виза 35 евро и оформление около 22-25 евро визового центра. Вот. Кроме того, как бы, если мы летим на все включено, любимое в Турцию, то мы получаем полностью весь комплекс услуг примерно за 1400 долларов. Если это пятизвездочный отель, 1600, если это четырехзвездочный, и около 900 долларов мы оплатим трехзвездочный отель. Но это будет концепция все включено. А большая разница между 5 звезд и 3 звезд? Да, достаточно большая, потому что пятерочки находятся на первой береговой линии, там больше инфраструктура, больше различных развлечений. Они, кроме того, еще делятся на эконом-вариант, на отели цена-качество и на роскошный отдых. Трехзвездочные отели, как правило, это отели для студентов, для молодежи, которые приезжают отдыхать и больше, скажем, праздновать и проводить время на дискотеках, а, скажем, такие услуги как пляж и другие побочные у них на втором плане вот у нас же да, есть, у нас фото. Это есть фото и это, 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 хочет, это греция? греция великолепная страна где можно совместить пляжные отдых и предыдущая фотография это метеоры чудеса света это это будванская ривьера черногория вид черногория прекрасная а вот страна говорит. вот это промена черногории вы можете mm -hmm. видеть как устроен пляж черногорский променад ресторанчики oh. это цитадель Будванская, такой средневековый маленький городочек с улочками это любимый нашими туристами Дубровник в Хорватии средневековый город это конечно Черногория, визитная карточка Черногория, этот прекрасный остров с частными отелями это Бока-Каторская бухта в Черногории с прекрасными видами, где вы можете на экскурсии посетить это Кипр это тоже это прекрасная будет, страна, да ну, мы были немножко в феврале. Это тоже любимая Грузия, где совмещен исторический пляжный отдых. У -у -у. Это... Да, Грузии, это, это тоже было побывать. Вы да, это продали... Болгария. Вы специально себя фотографировали, чтобы мы завидовали, да? Нет, нет, это я, я случайно. Это Испания, Коста-Брау Коста побережье. Романтическое а -а -а. место, великолепное. Это Тоса-де-Мар, испанский городишко на побережье с его красивыми улочками, кафешками, о, пейзажами. Снимал с рука, наверное. Да, сидели здесь. Это Порт-Авентура, испанский Диснейленд. В Салоу, где вы можете с детками за 74 евро провести великолепный Ой, день. Это традиционный анталийский водопад в Турции. Угу. Возле пляжа Лара. Это турецкие отели. Вот пятизвездочные отели, о которых вы спрашивали. Вы снимали нашу рашу, наверное. Да, Так. Ну а это затока как альтернатива Криму в этом году. Вот такі пляжи широкі в Одесской області у нас. Mm. Это так Такі так, так, так. <служит> вот гарні у вас фото. Дима уже засмутився, а я ні. Я хочу запитати ось що. какие сейчас наиболее популярные в среди киевоградцев, наверное, или среди украинцев в принципе среди ваших клиентов в да, принципе в ну как, как мы уже говорили традиционно все пытаются в этом году, конечно же, найти варианты на качество это Болгария и автобусная и авиатуры второе место я думаю это все же Турция традиционная, которая пляжный отдых мы ничего не делаем пьем едим отдыхаем это Греция где можно совместить опять же пляжный воздух, и тот исторический отдых, который мы видели на фотографии, это Черногория, это Хорватия, это, конечно же, Испания с двумя побережьями Коста-Браво и Коста Дорадо, где Коста-Браво больше представлена романтическим отдыхом, а Коста Дорадо более демократическим, где есть вот этот испанский Диснейленд. Портавентура, где есть много дискотек, клубов, магазинов и прочих разных развлечений. Кроме того, любителям арабского отдыха мы рекомендуем Тунис, который где-то в ценовой политике примерно такой же, как и Турция. Около 1400 долларов на двоих. А с перелетом, с концепцией все включено. Пятизвездочный отель, 1104 звездочный. Около 1000 долларов на двоих это будет стоить трехзвездочный отель да а вот вы говорили за за то что ну вы говорили о том что в принципе европа вот я хочу на чемпионат мира в бразилию возможно ну конечно возможно а Только немножко заранее но я успею финал 13 июля ну хорошо посмотрим да возможно успеть конечно перелет примерно ну застали, застали, застали врасплох о, Латинская Америка, Латинская, конечно я же просто вы говорили о Европе я решил, думаю, а, давайте в Латинскую Америку Заж поедем из того, полетишь, ты, чи пишки, вот в принципе или автобусный ты можешь, тур <laughs> ты или автобусный тур и поехали, Через я не, Слушаюсь, она... Зважаючи на Я... фотографии, которые вы показали, от особисто вам, что запомнилось наибольшее? Какая страна? Посоветуйте нам. Я и всем Дело в том, Можно что рады, ты. Я уже в, в каждой, mm -hmm. в, да, в каждой стране, трудно сказать, в каждой стране есть какие-то незабываемые впечатления, какие-то исторические объекты, может быть, природные или ландшафтные объекты. Я больше, конечно, склоняюсь к Европе, мне тоже нравится Рим, прекрасный вечный Мы город. просто город. Мне нравится Италия. До Все дороги эфиру. туда ведут, да. Так Я сказала, что я очень мечтаю поехать до Рим, и я обов'язково это сделаю. Но вам о, о, про ваши впечатления рассказали. То есть вам также Рим подобает. Да, мне очень нравится Рим. Особенно эти прекрасные сосны. Такими, ну, с шапками очень красивыми. Это исторические прекрасные места. Сама Италия очень красивая. Кроме того, я для себя открыл Испанию. Великолепная страна. И с пляжами, и с побережьями без. Безусловно, это Барселона с его прекрасными творениями, Гауди. Это и футбольная страна, столица mm -hmm. Каталонии. Mm -hmm. Mm -hmm. Мадрид, Мадрид. Мне Я очень нравится. Мадрид. Да, мне очень нравится Австрия, красивая, mm -hmm. Словения, маленькая, Швейцария. Очень много прекрасных стран. Дякую вам дуже за такий екскурс, е... так гостівий майданчик. <laughs> Это... Дуже зацікавили. Тепер захотілося подорожувати і почувати ще більше. Друзі, також подорожуйте, відпочивайте із користю, а ми рухаємося далі. У нас музикальна пауза. Дякую вам.